А едут же калики добрые молодцы, А и сорок их калик сокалик, встретил им коликом сам лады и меркнеся в лады меркнеси красносолных Ах, говорит же он каликам добрым молотям. А куда же вы молоте, поте упыра, Таково слово. а идем же мы к граду, к Иерусалиму, к Господу, к Господу, приложитесь, мы великое святые не поклонитесь. Во святой Ердань реки Искупотище, Его плакунта в травы да покататище, И положите положение. Все великое, не великое. Тогда Владимир красно красносоленый шко, ах вы сорок то коли когда соколи ну вам управи бог робя там пути до воро о жонику. Вам ко граду Иерусалиму доходите, ковели коей святыни поклонитесь ко Господнему то гробу при и ложитесь. Во Ердань святой реки да искупатисье, Во плакун то во травы да покататисье, и положите положение чё великое, не велико и не мало сорок тысячей. раз снова шком, а давая им милостыню спасенную еще провосит их ребяток. По эти все за свою, за душу Грешную к Говорит еще Владимир, так. Лебеда, икою и Уж вы спойте мне, ребята, Голубиной стих я наслышен, Ветер ох, престрашная стихида, все предсюдно. И вот становятся, робят воедие иной круг. А снимают с себя сумочки берсятные, а берут они клюки свои колечки, а не ты кали те повосохи в сыру землю, а на клюки ти Свои шапочки У них клюки у калиех Да кипари с древо У них шапочки У молодца все козыло Рянули. Да не матушка гроза, да розы гулялася. Да гроза, да розы гулялася. А то запели ведь колеки голуби иное с тех, что от реву, что от зыку, от что от воплю, что от крыку прою ужасного, По дорогам пыль дала. Земли мы ликыло оняце, а его озерах там вода да оплескалась, во тихой губы волна да. Робо, о, Телосен. Ох, и говори тогда, лады мир, так. Благодарствую, ай, перехожие, Я наслушался стиха до голове,